Скворец напоминает свист фрезы. Заводит чижик песенку крамольную. Страдает май, ему не до грозы. Облако в штанах заело молнию. Заварен чай и выверен устав. Черемуха наломана заранее. Рояль плетет веревочку в кустах, а за столом веселая компания. Отметим все, что вбито в эту бронь. Один уже на корточках под деревом облапил похотливую гармонь, мехами распаханился, как веером, но пальчики на музыку слепы, и все куплеты сходятся по матери, прозрачные, как голодные клопы. Запутался изюм в морщинках скатерти, вот суп из лебеды, исландский мох, вот плавники ментая, да и рыбали, и страшный голос с неба, хан-де-хох, я так и знал, перед едой не вымыли, но гармонист играет налегке, ведь сколько в соцсетях его не троллили. Кричал во сне на русском языке, так громко, что простили и не тронули.